Всем привет! Сегодня хочу вам рассказать и показать, как делать резинку с цветочком для девочки. Для этого нам понадобится ткань, это атлас, ножницы, вот такая пуговичка, не знаю, видно, не знаю, нет, вот такая пуговичка для серединки, нитки, обычная резинка, булавка, спички, ручка и термоклей, термопистолет, чтобы это все не заклеить. Так, берем ткань, вырезаем прямоугольники. Один прямоугольник будет у нас 50 сантиметров на 12. Это будет сам цветочек. Второй прямоугольник у нас будет 5 сантиметров на 40. И вырезаем один кружочек. Так, вот наши ленточки. Мы их вырезали. Так, давайте займемся сначала резинкой. Это 5 сантиметров на 40. Сворачиваем лицевую сторону с лицевой. И прошиваем вдоль краешка. Вот мы это все дело прошили. Берем булавку, чтобы нам было удобнее это все выворачивать. И выворачиваем. Берем резинку, втыкаем булавку и засовываем ее. Так, смотрим, чтобы краешек не убежал. Берем нитку с иголкой, немножечко здесь подшиваем, чтобы у нас резинка никуда не убежала. Так, и до конца. Убираем булавку. Соединяем кончики друг на дружку. Вот у нас кончики друг на дружку. И сшиваем их вместе. Отрезаем. Расправляем ткань. И вот у нас получается вот такая вот гармошка. Так, берем другой прямоугольник, 50 сантиметров на 12. Сворачиваем его пополам, изнанка к изнанке. Вот так ровненько, чтобы у нас все было. Берем метр или линейку и замеряем каждые 10 сантиметров. Это чтобы получились у нас лепестки. Чтобы было видно, через 10 сантиметров. У нас получится 5 лепестков. Так, и дальше. Берем вот этот кончик и начинаем его расшивать возле краешка.
доходим до отметки. Вот мы отметили до отметки и поднимаемся туда наверх. Сюда поднялись и идем обратно. Вот что у нас получается. И так до конца. Вот что у нас получается. Ниточки уже стоят немножко. Сейчас мы опустимся. Нам будет удобно. И все это стянем. У нас получаются вот такие лепесточки. И доделаем до конца. И все стягиваем. Вот что у нас получается. Соединяем вместе.
вправляем лепесточки. Берем ткань и вырезаем вот такой кружок. И опаливаем спичками, чтобы он у нас не распускался. Так, любую сторону вы можете выбрать. Хотите, у вас будет так цветочек, хотите вот так. Получается краешки вверх. Можно так, можно так, как вам больше нравится. Так, берем клей. Я сделаю кубочку и приклеиваем. Переворачиваем на другую сторону. Берем нашу резиночку и тоже ее приклеиваем. Также берем кружочек, приклеим его сверху, чтобы не было видно нашего шва. Мы его спрячем. Вот и все. Наша резиночка готова.